Спецпредставитель США Стив Уитков 6 августа встретился с российским диктатором Владимиром Путиным. Переговоры продолжались около 3 часов. Кортеж представителя Трампа уже покинул Кремль. Спецпредставитель Путина по сотрудничеству с США Кирилл Дмитриев назвал переговоры успешными. Помощник диктатора Юрий Ушаков заявил, что это был полезный и конструктивный разговор. С нашей стороны, в частности по украинскому вопросу, были переданы некоторые сигналы. Соответствующие сигналы получены и от президента Трампа. Уитков прибыл в Москву за 2 дня до истечения срока дедлайна, который президент США Дональд Трамп установил для России. Согласно ультиматуму 8 августа Россия и Украина должны достичь соглашения по прекращению огня. Если к этому сроку Москва не согласится остановить боевые действия, Трамп пригрозил ввести санкции. Тем временем в сети начали сравнивать кадры диктатора Путина во время встречи с Лукашенко 1 августа и переговоров с Уитковым 6 августа. На явные отличия одного и того же диктатора с разницей в 5 дней указывает и замглавы МИД Украины Сергей Кислица. Москвичи же жалуются на перекрытые дороги в центре российской столицы. Движение остановлено на 2 улицах по направлению к Кремлю. Утром 6 августа Дептранс Москвы предупреждал о локальных ограничениях движения в течение дня и советовал пересаживаться на метро. С чем связаны перекрытия, официально не уточняется. Однако в последнее время движение в центре Москвы временно перекрывают в связи с перемещением высоких лиц. Такой вывод автомобилисты, стоящие в пробках, делают, наблюдая проезжающие мимо кортежи с мигалками. 6 августа у Путина, похоже, приемный день. Появились кадры приезда на переговоры с кремлевским правителем короля Малайзии.